Поки Трамп, та европейцы думают, что делать и с Путиным, так и Путин зустрічається встречается с Сиддингем, с ким ином І якби там на цьому воєнному параді, а паралельно летять дрони та ракети на Україну. І, зокрема, відомо, що цієї ночі атакували 502 безпілотники та 24 крилаті ракети. Було аж 72 прильоти. Багато руйнувань є, багато постраждалих. На жаль, є загиблі, наче через почуття. Крім того, через ці удари була затримка і руху потягів у Кіров... Кіровоградській зокрема області. Роман Гровичу, як реагувати на саме на цю атаку? Можливо, ви помітили якісь певні особливості, чи пов'язуєте її знову ж таки з подіями, які відбуваються у Китаї наразі? Ну однозначно святка прямая. Ну, перше, геноцидні удари вибивають інфраструктуру. Це перше для того, щоб давити на українське общество. Ми це по воєнним об'єктам, росіяни б'ють конкретно по інфраструктурі. Возможность ее перекрытия есть, система ПВО у нас работает, вопрос в плотности ПВО, то есть не везде, допустим, сейчас прикрыта именно гражданская инфраструктура. У нас военные объекты более-менее прикрыты, так как это основное сейчас приведение боевых действий. А на, на гражданскую инфраструктуру у нас не хватает ПВО, и россияне прекрасно это понимают и пытаются ее вывести. Опять же, с основной задачей, ну, геноцидной, понятно, террористической, так как идут организованные Трампом и поддержанные нашими офисными барыгами эти контакты с россиянами, а значит Путин как террорист вываливает свои требования, начинает убивать заложников, то есть либо давить на нашу инфраструктуру, гражданскую в основном, энергетическую, логистическую структуру для того, чтобы склонить нас к капитуляции на его условиях. То есть капитулировать на каких-то средних условиях, наша зеленая власть уже готова отказаться от военного, военных действий по возврату наших территорий, это капитуляция. Отказ от вооруженной борьбы ⁇ это капитуляция. Но Путину надо больше, Путину надо все пять областей. Поэтому вот здесь сейчас идет такое давление попытка выдавить наши войска, во-первых, во-вторых, надавить на э, украинское общество, для того, чтобы оно тоже стало давить на политическое руководство или приняло те условия, на которые согласно э, украинское военно-политическое руководство сдаться путь. То есть это давление идет, оно будет продолжаться дальше, пока будут эти переговоры идти, пока это давление будет э, такого плана, оно с точки зрения террористической э, логики... Вернее, с точки зрения террориста, оно логично, то есть выходить надо. Чем быстрее выйдем, тем лучше. Ну, усиливать, конечно, ПВО наше, это само собой усиление определенно идет. Плюс важно зеркальные атаки. Без зеркальных атак по российской, в основном, в Москве, ну полностью мы этот терроризм не прекратим. В Москве очень много военных атак. 30% практически всей военной индустрии, технологической, российской, расположена в Москве под Москвой. Потому для нас очень важны удары по Москве, а бить по Москве можно только баллистикой. Ни один летательный аппарат туда сейчас не пройдет, плотность ПВО достаточная. Потому ждем баллистику, говорят, обещанного три года ждут, год вот мы уже ждем эту баллистику, седьмой год это все эти зеленые недоразумения пытаются наладить производство баллистических ракет, но у них Скорее всего, руки из задницы растут, так как мы баллистики не видим. Вот хорошо они делают анонсики. Специалисты, артисты, скорее всего, разговорного жанра, хорошо делают анонсики, видосики пилят и так далее и тому подобное. Ракет нет. Вот сегодняшняя атака, сегодня в ночь должны, в принципе, ракеты пойти на Москву. Если они сегодня не пойдут, завтра мы будем говорить, из какой задницы именно руки этой зеленой власти растут. Вернее, из чьей. Щодо цих атак, Сергій Безкрестов оспозивним флеш спеціаліст з радіорозвідки. Так він говорить про те, що Російська Федерація почала застосовувати по Україні нову версію Шахеда. Він це дрони серії, які мають камери, а також система радіоуправління, і нова модифікація може керуватися в режимі онлайн із Росії, вести розвідку та вражати цілі навіть під час руху. Тобто, це такий дрон, як міні-літактики. Він керується із Російської Федерації без пілота, Ну это как и перед практически только yeah. на дальнем. Управленко. Ну то есть в принципе у россиян давно такие дроны есть. Часть дронового тактического уровня, оперативно тактического уровня, они же такие тоже на прямом управлении. Сейчас весь этот весь этот механизм управления они уже усаживают на дроны стратегического уровня, то есть на, на те же гираны. Китайцы помогают, то есть тут непосредственно участие Китая именно в производстве, технологическом совершенствовании применения этих дронов. Это же китайский подсолнух-200. Подсолнух-200, который под аббревиатурой Герань-2, Герань-3 реактивный, сейчас китайцы пробегают на, на выполнение боевых задач. Ну, в принципе, против него весь смысл его использования – это попытаться донавестись на цель, называется. Донавестись. Так как выход на цель, допустим, по координатам, он сейчас уже нашей системы радиоэлектронной борьбы, он по некоторым объектам прерывает связь со спутником, и у россиян большая проблема, что делать дальше. он либо кружится, либо уходит в какой-то определенный режим, выскакивая из Украины. А реально вот они нашли механизм, как управлять дроном непосредственно до э, выхода на цель. Ну, в принципе, логично, с одной стороны. То есть ожидаемо, это, как, как, только технологии подошли к этому, китайцы ставили себе задачу, вот они сейчас их внедряют непосредственно в этот дрон. Скажите, китайцы помогают. Той парад, который был, у в Пекине, так, на нем Си вот, Цзиньпинь э... Представив повний комплекс стратегічних систем, які складають ядерну тряпну ядерних сил наземно, морського та повітряну компоненту. Зокрема, повідомляється, що там була і нова міжконтинентальна балістична ракета з дальністю, яка охоплює майже всю планету, авіаційна балістична ракета, підводні ракета, міжконтинентальні ракети оновленої версії. І при цьому Сі Сідзіньпінь сказав, що наразі людство знову стоїть перед вибором між війною та миром і заявив, що відродження Китай. Нації не зупинити кому цей сигнал, чи це готовність про те, що Китай готовий якби розпочати війну і тоді з ким а можливо це як адресується сполученим штатам Америки на ваш погляд? Ну Китай побоїться значить війну. Чому? Тому що Китай непосредственно зависить, і економіка Китаю зависить від європейських та американських ринків. напрямую, и остановка экономики китайской на полном ходу, допустим, даже просто недопуск на эти рынки, а Китай вернет обратно к поеданию кузнечиков, то есть примерно так. Полтора миллиарда китайских ртов надо с чем-то кормить, а туалетную бумагу тоже полтора миллиарда надо чем-то подтирать. Потому вся эта экономика она завязана как раз на, на полтора миллиарда вот, населения Китая и она завязана, еще раз повторюсь, на американские и европейские рынки очень сильно, очень мощно. Потому э, вряд ли сама, э, саму войну Китай начнет непосредственно. Как, но такие гибридные с точки зрения Китая войны, он будет их э, поддерживать. Гибридные для Китая это война России с Украиной. Ну, с точки зрения Китая. Да? То есть они участвуют, но гибридно, то есть чужими руками выполняют такого рода действия. И сейчас так сложилось, что на нашей территории, на нашем линии боевого соприкосновения столкнулись две практически силы. Демократические, которые за нами, за спиной нашей стоят, и автократические, которые сейчас Китай собрал, а большую лепту именно сбор этих автократических режимов внес Трамп своими бестолковыми, наглухо бестолковыми действиями. То есть тот пул автократов, которые сейчас вокруг Китая консолидируются, как раз их подвигнул как раз действия именно Трамп. Некоторые шатающиеся, можно так сказать, страны, не маленькие страны типа Индии, полутора миллиарда, также Трамп бросил практически в объятия Китай. И помимо этого еще с десяток стран, как минимум. То есть это проблема, Проблема как раз выбора американского народа. Ну не того выбрали, но ну, однозначно. Были лишь толковые кандидаты, надо было выбрать обязательно обезбашенного на, на, на всю голову больного человека. То есть нельзя было этого делать. Но сейчас на данный момент ситуация, конечно, не совсем э, хорошая для самих Соединенных Штатов. Почему? Потому что именно для Соединенных Штатов. Да потому что они разогнали, помимо того, что разогнали такие шатающиеся страны, они разогнали своих союзников. Остался один Израиль. Ну все, то есть США и Израиль, вот они вдвоем, одно целое называется. А Европа уже поддерживать их не будет, особенно после того, как Трамп выпендрился из Канады, в том числе из Гренландии, из Европы, введя определенные тарифы на ВОЗ. То есть практически закрыл рынки американские давлением на своих союзников, и пришлось открыть рынки для россиянцев и для китайцев. Ну, идиотизм чистый вот. Но теперь будут выгребать. То есть это проблема Трампа. Даже даже не Соединенных Штатов. Трампа и трамповская израильская администрация. Пока там битков будут толкаться в этой администрации, эта проблема будет дальше. И, и надо менять. Но это пусть сами разбираются, это проблема именно американская. Китайцы, как бы что там не показывали, но ну не так все для них безоблачно. Первое, китайская армия не воевала. Ну, когда последний раз китайцы получили под от, от по, вьетнам, вспоминайте, в Вспоминайте, вьетнамцы их отмудохали вдоль и в поперек, бежали они оттуда, а после этого нигде практически не, не, закусывались ни с кем. То есть китайская армия не обстреляна. Это толпа там до около двух миллионов этих э, э, китайозов, которые по большому счету воевать не могут на данный момент, потому что не воевали нигде. И это большая проблема для Китая. Они прекрасно это понимают, потому вот иногда воюют теми же э, своими сателлитами Северной Кореи, России, их уча выполнять определенные боевые задачи на линии боевого соприкосновения, но э, передавая им определенные технологии. Еще какая у Китая проблема? Да, много показали но новшеств так называемых, они даже, может, по некоторым позициям американцев переплюнули, но это все носители. Триада, ядерная, китайская и так далее и тому подобное. У китайцев грубо 600 ядерных зарядов, у американцев 5,5 тысяч. Вот и все. Почему Китай, в принципе, вцепился в Путина и к себе его подтянул? Потому что в России 5,5 тысяч ядерных зарядов. То есть Китай, получается, с помощью России получил себе примерно такой же вес в ядерном эквиваленте, как и Соединенные Штаты. Выровнял практически Тему, но за счет России. То есть Китай сейчас от России тоже зависит. Как и Россия зависит. Россия от Китая экономически зависит, а Китай от России зависит в военном отношении именно по ядерной тематике. Но вот эта, вот, эта связка, мычка так называемая, она усилилась особенно после бестолковых действий Трампа. Если бы Трамп не начал бить по Европе, по Канаде, грубо по по Индии в том числе, а сразу бы начал бить по Китаю, чем, кстати, у его первой администрации выходило? Помпео, Болтон, они же были настроены именно на разрыв Китая. Если бы начали долбить по Китаю, закрывать рынки от китайских товаров, не от европейских, не от канадских товаров, от китайских, так тогда и россияне туда не поехали. Просто-напросто понимаешь, что можно в этот... Замес попасть, а так получается, Трамп взял, разогнал всех своих сторонников, американских не своих американских сторонников, американских партнеров, и в конце концов остался один на один с китайской китайско-российской мощью, один на один ну, с Израилем, только, который сейчас тоже э, в боевых действиях. Вот это проблема. Но это проблема, чья Трампа и Израильской администрации Белого дома. Валерій рович, але тим не менше, чи демонструє Китай, що він готовий відправляти якесь озброєння на війну в Україну? йому зачем це демонструвати? Він це ділить. З двадцятого года росіяні до до 22 -го году у них самісна єсть производства. боевой техники, они получали с 22 года, ту же китайскую, уже осенью 22 года китайские запасы старого советского, старого советского вооружения через Северную Корею, иногда через Казахстан заходили на Россию. Ну, то есть оно советское было, но расположенное в Китае свое время, закупленное, то есть они просто передали эти все, передали эти все ресурсы, то есть помощь была непосредственно. Сейчас вообще непосредственное участие китайского оборон-прома в производстве военной техники российской, герани мы это уже показали, так, таких как герани там много чего еще есть. Причем не только в России, еще и в Беларуси. Те же полонезы белорусские, это РСЗО, довольно-таки опасные ракета, это китайские у него, то есть А-200, А-300, это китайская ракета, которая заряжена в белорусский полонез. То есть непосредственно китайцы участвуют в этом процессе. Что, когда мы обговорим таки цього зібрання для нас саме ну, то есть масштаб, какими он, они могут быть? Ну, я бы там не сильно сгучал э, крап. Потому что mm -hmm. это проблема, еще раз повторюсь, это не наша проблема, не более чем она уже есть. Она у нас уже есть. Мы же понимаем прекрасно, Но мы с вами так это точно, и наши слушатели, мы это четвертый год говорим, за э, Россией не Иран стоял как носились все с этой темой, потому что она нужна была Израилю. Иран топтать для того, чтобы можно было там его в негативном свете показать. За Россией Китай стоит, и стоял, и стоит. Потому у нас и проблемы с этим. Если бы иранские шахиды летели, мы бы сбивали их там, десятки, всего было. А если китайские герани летят, так это сотни, а то и тысячи. Вот эта проблема большая. На эту проблему долго никто не обращал внимания. Потому что надо было тянуть иранскую тему, так называем. Надо было его, его, его подставлять под удар американцев и создавать определенный имидж для израильтян. Загулялись, заигрались наши спецслужбы в эту игру. Мы сколько вас с вами их чехостили, пока уже Гур не начала говорить, что действительно в Иране больше 60% китайских деталей, а это значит масштабирование. Это значит не десятки дронов, а сотни дронов и тысячи. И вот это сейчас проблема для нас. Но она, она у нас уже есть. То есть это, это не увеличение проблемы, это, это, это так и есть. А проблема в основном всего этого парада и всей этой случаи в Пекине, это в основном проблема для Трампа и его администрации. Вот и все. Я больше скажу, нам это может быть еще в, в каком-то смысле на руку. Почему? Потому что на данном этапе, вот сейчас, Трампу, у Трампа есть всего лишь два, два механизма, как надавить и не допустить уже давление на, на Америку этих, этой оси зла. Первый механизм – это снять все ограничения на все мировые то есть экономики, кроме китайской, вести только на китайскую давить на китайскую, на российскую, можно это в паре делать, там, вторичными станциями. Оптимально, конечно, признать Россию спонсором терроризма, и тогда ляжут, лягут станции на тех, кто с Россией сомкнулся. А так реально давить только на Китай только на Россию. Экономическими методами у Америки есть такая возможность. Это, это, не, это не проблема, не знают, как это делать. И вторая, вторая возможность – это дать, передать большое количество вооружений для украинской армии, для разгрома российско-китайской армии сейчас, российско-китайских военных технологий на линии боевых соприкосновения в России, в Украине. То есть вот такой механизм, он для нас хорош, конечно, хорош. Потому с точки зрения для нас, если чисто брать с точки зрения украиноцентризма, а мы все должны быть украиноцентристами сейчас, раз все страны только о себе думают, так мы тоже должны только о себе думать. Потому вот это влияние сейчас Китая, смычка с Китая, Китая с России и Северной Кореей нам может принести по большому счету довольно-таки неплохие дивиденды. Первое отвалится Израиль однозначно отвалится с его по потугами обменять Палестину на Украину, это будет уже не актуально однозначно. Это раз, это практически сдать Украину. Сейчас для Трампа это все равно подыграть или прогнуться перед ЦИПИ то есть прогнуться перед этой осью зла. Значит, он точно сейчас пошлет по курсу русского корабля всю эту израильскую администрацию в ближайшее время. Попомните мои слова, будем еще об этом говорить, вот мы и говорили. Естественно, передать достаточное количество вооружений для того, чтобы мы разнесли в ноль, а мы это можем сделать. Российскую армию на нашей территории, она в очень невыгодном оборонительном положении в Крыму и особенно на сухопутном перешейке, прижатая к Азовскому морю. То есть с достаточным количеством вооружений от ее можно отминусовать за полтора-два года, это только эту, эту часть. А так, конечно, долбить по российским тылам. НПЗ, нефтепереработку российскую, дальние ракеты нужны для этого в достаточном количестве. Оптимальный вариант это джаз. Вот может джазма достаточное количество, если они практически нигде толком не используются, могут передать нам джазму несколько сотен штук, российская нефтянка ляжет в ноль. То есть там до Урала не достанем, но тысячу километров отработаем по, по тылам, Треть, больше трети российских НПЗ будет просто э, раскушена э, э, до, до кварков. Есть такая возможность. Я думаю, э, этой возможностью в ближайшее время Трамп воспользуется. А ему деваться просто не да Иначе по нему будут все топтаться, вытирать об него ноги, плевать его в сторону, пока не пока слюна не закончится. Чи допоможе ти тиснути у цьому на Трампа європейці? Тому що Мерс говорить про те, що немає сьогодні е, как бы... Основ для зупинки війни або заключення якоїсь мир мир мирної угоди, каже, що Путін є е, найнебезпечнішим вбивцею і злочинцем, і якби потрібно діяти відповідно. На що тут натякає мерц, можливо на міжнародний ордер щодо арешту, і чи дійсно якби ну він це він це робить заяву напередодні засідання коаліції рішучих? Ну тобто, чи можна говорити, що вони будуть якби спільно тоді тиснути і на Трампа щодо подальших дій? давайте я военным языком сейчас скажу то, что сказал Мерц, да, переведем его на военный. Не обращайте внимания на, то есть завязывайте со всякими мирными темами, по Путин не собирается сворачивать боевые действия масштабные имеется в виду, пока не захватит часть Украины на первом этапе, а потом не захватит всю Украину на втором этапе. Следующая Польша, следующая Германия, он тоже говорит. После Украины будет одна страна, а потом мы. То есть, естественно, Польша и Германия. То есть видение правильное, с одной стороны. Почему больше Путин не может, даже если он сейчас хотел остановиться, сильно хотел, его будет заставлять правовое поле Российской Конституции. Мы миллиарды раз говорили об этом. Пять наших областей не внесли в свою Конституцию. Естественно, эта Конституция не даст возможности от них отказаться. Значит, он их будет захватывать. Вопрос в периодах. То есть периодичность захвата. Все будет зависеть от возможности российской армии от возможности накопления сил средств и периодов допустим, на, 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 это, на время этого накопления, то есть тех на, так называемых оперативных пауз. Он может рассказывать что угодно, когда ему надо оперативная пауза, выходить на какие-то мирные контакты, как это было весной этого года. Для чего он это делал? Для, для оперативной паузы, для того, чтобы мы перестали бить по российским МПЗ, дали возможность восстановиться российской армии. Для чего? Для того, чтобы потом летние военные кампании выдавить наши войска с Донецкой и Запорожской области. И вот это будут такие периодичности. Поэтому Мерц это прекрасно понимает. А там же разведка работает еще лучше, наверное, чем наша американская вместе взятая. Там и Штази работает на Мерц в этом смысле. То есть не все так просто. И бывшая штази. И естественно, у них данные эти все есть, и то, что Путин не собирается останавливаться стратегически, это понятно всем и вся, что это невозможно с точки зрения уже проделанных действий. Мерц об этом говорит. Перестаньте трендеть о мирных темах, никто никуда не заметит. Давайте воевать. Вот примерно за то, что сказал Мик. А механизмы этой поддержки, нас они тоже уже обозначены. Не будет на нашей территории иностранных армий. Не будет. Это тоже надо забывать и вообще понимать, что это движение называется в никуда. Пока мы не вступим в НАТО, на нашей территории не будет зарубежных армий. То, то, в большом количестве, в малых количествах они сейчас есть, они там выполняют свои функции сопроводиловки, обучения, логистики, иногда нашей помощи, но применение масштабных вооруженных сил европейских на нашей территории не будет, но может что быть, передача достаточно количества вооружений. Вопрос, кто это будет передавать, кто будет обеспечивать финансирование, обучение, логистику, производство в том числе. Вот это как раз задача на эти саммиты имеется в виду, те, которые в ближайшее время будут, по крайней мере, коалиции решучих Неважно, как угодно это можно назвать, наших союзников. То есть это решение наших союзников, кто нам как может помочь. Вот и все. То, что будут давить на Соединенные Штаты, это лучше, чем Россия и Китай сейчас на Соединенные Штаты Европа не надо. Трамп же обделался, когда он увидел все это сборище этих противоамериканских, по большому счету, сейчас коалиции противоамериканской. И он сейчас побежит впереди порога, сейчас впереди Мерца будет предлагать варианты, как, как уменьшить боевую способность вот этой оси зла, как минимум из трех стран. Мы с вами тоже последние пару лет именно эти три страны постоянно выделяли. Китай, Россия и Северная Корея. То есть вот эти три страны, которые непосредственно сейчас уже, можно сказать, угрожают Соединенным Штатам. Механизм снятия этой угрозы, развалка или уничтожение хотя бы одной из армий. российской, которая российская, даже северокорейская, потому что эти чахлы эти невмирующие тоже будут на, нашей, на нашем поле. Тим часом в російському МЗМС говорять про те, що для тривалого миру слід визнати та закріпити в міжнародно-правовій формі нові територіальні реалії, що склалися після приєднання Криму, Севастополя, так званих ДНР та ЛНР, а також Запорізької та Херсонської областей до Росії, і має бути гарантований нейтральний позаблоковий та без'ядерний статус. І це власне те, що ви завжди повторюєте в ефірі, в ефірі, про те, що нас змушують до того, і якби швидко проголосували, що ми бути не могли відвоювати свої. Литературе. Два года мы с вами об этом говорим, и вот сейчас начинает российское военно-политическое руководство подтверждать то, что мы два года говорим. Почему мы говорим два года? Но ну, есть некоторые вещи, которые если делают, то задние уже включить невозможно. Так вот, до внесения наших пяти областей в Российскую Конституцию можно было ну, по крайней мере, прогнозировать какие-то другие действия, остановку, Минск-1, Минск-2 и так далее, и тому подобное. Какие-то вопросы, которые до сих пор носятся с ними во всем мире. Но после внесения наших пяти областей в Российскую Конституцию, это уже заднюю включить нельзя, шага назад уже не будет. И у россиян просто деваться некуда, они будут эту задачу выполнять. Мы с вами в каждом эфире это говорим. Если хотите узнать стратегические задачи россиян, посмотрите в российскую конституцию, там все прописано. Луганская, Донецкая, Запорожская, Херсонская, Крымская области, мы в каждом эфире это говорим. Сейчас это начало говорить российское военно-политическое руководство. Почему? Потому что, ну, это формула, так называемая. Война это математика, все тут просчитывается, и вопросов никаких быть и иллюзий никаких быть не может. Потому что задача у россиян вот именно в этом смысле оформить оформить юридический статус этих пяти областей юридически первый первый шаг для оформления юридического статуса это отказ от военного военной борь, вооруженной борьбы за возврат этих территорий что это значит отказ то есть допустим какая-то гипотетическая Сила зеленая подписывает Минск третий, там что угодно, какую-то писюльку. Мы помните, с вами о писюльках этих говорили. Что-то подписывает, как это в свое время у Порошенко подписали по Минску второму. Обязуемся отказаться от вооруженной борьбы за, за оккупированной территории. Они с этой писюлькой несутся в Совет Безопасности ООН и резолюция решение Совета Безопасности ООН запретить возврат вооруженным путем оккупированных территорий навсегда свяжет нам руки навсегда, потому что с резолюция ООН это так для ознакомления. а вот Совета Безопасности ООН – это юридический статус практически закрепленный в международном законодательстве, то есть это над юридическая государственная база. То есть если они протянут, а это всего лишь пять основных членов ООН, это Россия, это Китай, это Соединенные Штаты, Британия и Франция. Если они решат этот вопрос, как они решили по Минску второму, так же самое было. Мы отказались от вооруженного, это не мы, имеется в виду Порошенко, отдал Донбасс, почему его все Донецкие ненавидят до сих пор. Но он тогда отдал только часть Донбасса, там не было Крыма, там не было сухопутного коридора. В 2022 году это то же самое, только уже с Крымом и с частью сухопутного коридора. Отдавали Абрамович с Беннетом. Почему я говорю постоянно, это израильско сионистка хабадная тема, забрать наши территории именно таким путем, вот таким механизмом. В 2022 году они так же самое, да сейчас то же самое Путин сейчас предлагает, только подпишите отказ от вооруженной борьбы. Все, больше дальше мы уже будем не нужны. Писюльку подписали, и они решат вопрос через Совет Безопасности ООН. Выбить обратно будет очень сложно. Практически нереально, потому что там вето есть у каждого из членов Совета. Россия сама на себе вето не накладет. То есть навсегда, называется, свернут нам руки, и мы потеряем эти территории. То, что надо на первом этапе сейчас Путину. Потому что надо свернуть голову тому, кто подпишет эту писюльку.